Висцеральное отложение жира – это отложение жира не только в области живота, но и вокруг вообще всех внутренних органов, в частности, вокруг воздухоносных путей. Это приводит к сужению дыхательных путей и эпизодам остановок дыхания во сне, длящимся более 10 секунд. Ночью, вместо того, чтобы нормально отдыхать, наш организм как бы сопротивляется душителю. Адреналин выбрасывается в кровоток ведрами, давление взлетает до небес. И утром, вместо того, чтобы чувствовать себя отдохнувшим, пациент с синдромом ночного апноэ чувствует себя абсолютно разбитым. Снижение веса у людей с ночным апноэ снижает не только артериальное давление, но и значительно улучшает их самочувствие.